Чисте місто бореться з пакетами. На полігоні твердих побутових відходів такого добра вистачає, тому вітер завжди розносить їх по окрузі. Звичайно, що через це вигляд прилеглі території мають не дуже приємний. Хоч і підприємство бореться з пакетами різними методами, керівництво розуміє, остаточно позбутися проблеми неможливо, та міський голова знає, що потрібно робити. Провели ми уборку полігона по распоряжению значит, мы закупили э, акации, которые высадили по южной и восточной дамбам. Те, которые будут закрывать э, деревья, достаточно взрослые, вот, которые должны закрывать э, от разноса пакетов. Ну, разнос пакетов восстановить практически невозможно, когда поднимается сильный ветер, вот, э, то начинается их разнос. Ну ничего, мы направляем людей, они ходят, собирают их. Э, другого пути нет. Либо их не продавать вообще в магазинах, эти пакеты, либо бороться с ним вот таким образом. Мы нанимаем людей дополнительно он дополнительные расходы, ну, понимая, что это надо делать, потому что это внешний вид въезда в город, и работу эту мы ведем ежедневно, каждый день человек выходит и собирает. Выхода другого у нас пока что нет. Есть один выход. В соответствии с проектной документацией, которая разработана на полигон в 2011, -м. в 2011 году был запущен полигон. в соответствии с проектной документацией, срок, расчетный срок действия полигона 15 лет. Для того, чтобы обеспечить такой срок службы, действия работы полигона с 11 плюс 15, это получается 2026 год. 2026. Даже если с запасом, бог с ним, 2020, там хотя бы 3-4 год, есть запас. Но для этого необходимо выполнять требования проекта. Одно из требований проекта – это соответствующее заполнение карт, которая в проекте написана. Перед этим надо будет брать землю рядом и ту карту, которую вы заполняете, этой землей пересыпать. То есть таким образом плечо перевозки будет практически тут несколько десятков, может быть, максимум метров. Все в этом случае, чим швидше ви пересипаєте, то штур привезли лісмусерними, ті поэтому, ну, не будет распространяться, розпространятися по городу. Вот так это делается. КП «Вжрео» продовжує ямковий ремонт доріг у місті. Та роботою підприємства не дуже задоволений. Міський голова каже, працюють якісно, але повільно. Хоч і представник «Вжрео» посилається на погану погоду, яка заважає роботі, Володимир Абрамов попереджає: якщо не почнуть швидше працювати, договір розірвуть. Начато асфальтирование улицы Маяковского, заасфальтировано 142 квадратных метра и планируем завтра продолжать. Сегодня заготовка, завтра асфальт планируем брать. У нас есть проблема с сроками выполнения работ по ямочному ремонту асфальтобетонного покрытия. В соответствии с данными Прозора, ваше предприятие выиграло предложение по асфальтированию Маяковского. Так? Так, Маяковского вы вписываетесь. 8 марта. Так? Бульвар Свободы. Так? Так. Срок начала выполнения работ по 8 марта, когда? Я вам не скажу сроки. Дело в том, что погода внесла свои коррективы. Шли дожди. Но Маяковского как вы, же нарезать начали без проблем? Не, нарезать, да, но ас асфальт ложить. Не, это... Ну, еще раз, в те времена, когда нарезанные стояли асфальты тут месяцами, такого не будет. Срок начала выполнения работ по 8 марта по договору, который вы подписали, 12 апреля, день космонавтики, 2019 года. Сегодня у нас 22 апреля, день рождения некоторых лидеров бывших. Поэтому сроки 10 дней уже прошло. Окончание 17 мая. У нас есть, в принципе, основания, этот договор сейчас расторгнуть с вами. Я вас предупреждаю, потому что, ну еще раз, люди хотят работать. Пожалуйста, мы за работы, которые вы выполняете в интересах города, рассчитываемся практически Ваш главный бухгалтер сказал, так как рассчитываемся мы, никогда не рассчитывались в Жревос для выполнения работ по ремонту, по благоустройству и так далее. Но если мы рассчитываемся, то мы хотим увидеть эти работы выполнены, потому что асфальт рассыпается. Мы сейчас хотим попросить вас Кропоткина делать, но с такими желаниями мы слона не продадим, мы не сможем сделать Полович. У нас есть деньги, мы на хотим, кропотки рассыпается, хотим, чтобы вы делали. В принципі, працює і по, по, По графіку, по време є проблеми. Приймайте рішення, якщо ні, ми зараз розторгаємо договори і біжимо далі. Ви знаєте, що в двері стучать мінімум ще три подрядчика. 40% жовтоводців ще не сплатили за опалення, яке отримували в холодну пору року. Боржників, які не оплачували платіжки протягом трьох місяців, майже 7 тисяч чоловік. Оплата населенням за прошлий топітний сезон 58% должников с долгом больше трех месяцев 6825 личных счетов. Э, да. Из 17668. Это около 40% людей имеют задолженность выше, больше трех месяцев. Де діваються тіла померлих? Цим питанням зацікавився міський голова. За даними керівника підприємства Ритуальні послуги за березень захоронено 31 людину. В той час Володимир Абрамов має інформацію, що померло близько 60 чоловік. Скільки вияснили, скільки було захоронені за март Незаконних? Ні, взагалі всього. За март ну у нас пройшло 31. 31? Ну вот есть вопросы, Иван Иванович. Значит, у нас данные о том, что умерла человек в Желтых Водах порядка 60 за март. Есть цифры последние, 60 человек. Разница 30, 29 человек, это очень большая разница. Есть, Иван Иванович, по каждому персоналу надо будет разобраться, где эти делись люди, вернее их тела. Оновлена програма Доступні ліки поки що працює не дуже добре. Через ряд нововведень люди не завжди можуть отримати препарати а багато аптек не змогли увійти до списку урядової програми. Ну, немножко что-то программа не работает. Мы надеялись на то, что будут доступны реки, что люди все-таки, вот я как который раз говорю, идите, коррегируйте. Вот тоже поступал человек в ночь с носовым кровотечением. Гипертония. Понятно, что идут эти. Ну, то есть надо, тут должна быть стабильность в приеме препаратов, нужно подбирать препараты, потому если при гипертонии, при кризах идут носовые кровотечения, mm. говорит о том, что все-таки немножко, немножко не срабатывают семейные врачи. Мы, Юлия Николаевич, много раз говорили. Все это, ну, в общем-то, тут, конечно, Конечно. И сейчас у них есть проблемы, есть, потому что работает одна аптека, и я была вот на конгрессе на в этом украинском, всеукраинском, то многие, мы уже когда общаемся, жалуются, что тоже многие аптеки не включились, и есть проблема, что приходят с рецептами, не всегда есть код, и люди не могут получить эти препараты, то есть, ну, не, немного поспешили, надо было, наверное, оставить и электронные, и э, все-таки бумажные пока, потому что проблема. «Проблеми є. Кліщі відкрили сезон полювання на людину. У природі активність кліщів спостерігається з березня по листопад та протягом року має два виражених піки активності в квітні, травні та серпні вересні. Як вберегтися? Розповіла Неля Тарасєва. Ну, как вы всегда говорите, надо взять что-то постелить для начала, Ну, к сожалению, никто белую просто не носит, да, но все равно желательно, желательно, чего всегда в принципе не располагаться под деревьями особо, я понимаю, что жарко, но смотрите, как, потому что клещи спускаются часто с деревьев, падают и на траве есть, поэтому лучше бы постелить что-то, не э, лежать на траве, не сидеть особо, и желательно, если это дети или кто, хотя бы одевать носочки, что-то где-то, чтобы всегда, если так бегают один вопрос, а так могут вполне и просматривать, вот когда уже пришли домой, вот, осмотреть, потому что иногда не замечают изначально, а потом видят, когда уже есть. И самим, и самое главное, самим не пытаться его снять. Лучше обратиться в приемное отделение, где там уже откапывают, снимут, потому что можно оторвать и ставить там голову. Вот, и тогда оно ну, поражение все-таки идет.